Кто храпит у нас тут? Кто тут храпака дает? Лешка? Лешка, храпушка. Храпушечка, там кто у нас спит? Кто там у нас спит? Котышка. Котенька отвернулась. Скажи, а мы так любим к хозяйке лечь? Да, так мы любим. Скажи, к хозяйке лечь тоже полежать. Скажи, любим, да? Потому что мы хорошие, мальчики такие хорошие, скажем. Так у нас ушечки у нас такие. Да, такие мы красивые, скажем, такие. Пыр-пыр-пырки красивые, носики. Рапушки такие.